Церкві. Була, церкві во і та считайте от прямо від церкви на старим. Зараз ми знаходимося. Місто Охтирка, будівництво молокозаводу. Там у нас так. наскільки зрозуміло. Це водогін, який іде би, для потреб жителів, які стали більше їсти і більше каналізації потрібно. Я способність Увеличить, як нам говорили, але нас цікавить інше сьогодні. Вот мы встретились, и ты, Игорь, рассказал про досить цікаві фрагменты, которые будут в видео показаны. Фрагменты чего? если говорить о том, что у нас люди стали есть, то, наверное, это нужно быть слепым, чтобы не понимать, что у нас в стране никто не... Ну, может, за редкими канализации. Да. Тобто, -то, да. мы... в чем справа. Да, значит, у нас, мы знаем в последнее время в ряд резонансных таких дел. Фирма которая принадлежит одному инвестору, нашему знаменитому меценату, получила дозволы на реконструкцию, на ремонт канализационной сети. Судя по всему, это происходило без каких-либо как согласования. Без, не, согласования были на проведение ремонта без проектной документации. К чему это привело, к сожалению, мы вчера увидели значит, заметили активисты, что после того, как началось прокапывание канализации в сторону потенциально будущего молокозавода, вскрылись фрагменты мощеной мостовой. Сложно сказать сейчас, я надеюсь, что после нашего обращения к членам исполкома соответствующие службы займутся этим вопросом и в общем мы заметили, что вскрылись где-то на глубине около 30-40 сантиметров вскрылись фрагменты мощенной мостовой массивные булыжники, значит их сейчас видно ты ставишь видео, к сожалению, к сожалению, поскольку работы, видимо, ведутся без каких-либо проектов, это все варварским способом уничтожается. И вчера, к сожалению, ну, мы не будем так говорить огульно, что определенная организация их воровала, поскольку мы не успели зафиксировать. Но как бы по некоторым данным у нас есть, что фрагменты мостовой похищены. И не хотелось бы, чтобы мы эту мостовую увидели на очередном коттедж парке, как мы можем видеть фрагменты дороги на Старый мост сейчас у нас. Хотелось бы, чтобы это сохранилось. Сегодня я принес на заседание исполкома один из небольших таких булыжников фрагментами и показал. Как раз стоял вопрос. Небольшой, а такой. Он небольшой по сравнению с теми, которые есть, Здесь видите гораздо больше по размерам камни. Сегодня на исполкоме как раз обсуждался вопрос по подготовки к празднованию 375-летию города Ахтырки. Ну что ж, я думаю, членам исполкома будет задуматься над чем. И э, мы показали, что история действительно лежит у нас под ногами. И, к сожалению, вот такое бездумное, бездумное строительство ну, оно вредит нашему городу, разрушает нашу память. Поверхностное предустановление, да, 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 поверхностное. Да, абсолютно. И учитывая, что... без учета архитектурного контроля культуры да. того же самого отдела. Да, поэтому, тому, поэтому, что... поэтому я надеюсь, что мы смогли привлечь какое-то внимание к этому, к этому вопросу. Надеюсь, что все-таки члены исполкома найдут управу на самовольных таких у нас реконструкторов и заставят их проводить работы какие-то с учетом всех современных норм и требований. Мы, я лично внес предложение, раз мы уже нашли такой довольно уникальный для нашего города фрагмент истории. то Он, Судя по всему, начинается вот где-то вот здесь и заканчивается да, на, значит, на перекрестке. Да, бывшей, октябрьской, да, на бывшей Октябрьской и бывшей Красноармейской. То есть, вероятнее всего, это та церковь, которая стояла в центре города, и дорога, которая шла дальше к мосту по улице Армейской и далее, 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 далее э, к старому мосту, так называемому, к монастырской горе. Но если у нас в результате уже деятельности одних и тех же лиц мы потеряли дорогу на Старый мост, она была демонтирована, то надеюсь, что все-таки у городских властей найдется желание и возможности возможно, как-то мы много говорим о туристической привлекательности города, бы, к примеру, для начала хотя бы предотвратить дальнейшее разрушение, обеспечить сохранность, чтобы работники предприятия не воровали этот булыжник. И, возможно, если найдутся на это средства, может в рамках празднования 375-летия то хотя бы часть мостовой этой вскрыть, сделать ее доступной для обзора ахтерчанам и гостям нашего города. Очень бы это хотелось. Действительно уникальное, судя по всему, сооружение. Мы посмотрели так, предварительно, оно где-то от края дороги армейской идет. И ну, сложно сказать. Края мы еще не видим. Видимо, идет, наверное, аж на всю ширину здания завода управления. Вот где раскопано, гораздо... все это видно. Да, да, да. Здесь. Все видно. Вот мы если смотрим, то прямо видно вот эти массивные пласты истории. Это, это история застывшая в граните. Будет жалко, если мы это утеряем, если мы нерочительно распорядимся с тем, что нам дала история. Ну, покажу. Вот сейчас камера как раз наводится на место проведения земляных работ. И вы видите несколько слоев асфальта. И ниже где-то 30-40 сантиметров фрагменты этой самой мостовой. И вон, видишь, бадан, лежит вывернутый камень. Такой. Угу. Интересна сама технология обработки. Я сейчас попытаюсь туда подойти. Ты наведешь камеру нет? У нас появился начальник инспекции благоустрою нашего места. Можно вас несколько слов? Да, вот, так вот. Гранит, не вызывающий никаких сомнений, в отличие от современных сортов асфальта. Вот. Находятся камни, сделанные на трапецию, тоже стекловые. Вот и современные. К сожалению, боюсь, что мы это теряем. Вот они, Эти только от этой части и до когда если повернешь камеру до начала где расположен как минимум здесь я так понимаю уже больше 10 метров По всей ширине это идет вы видите, здесь точно так же ровные ряды этой брусчатки. Вот она где-то на какой глубине. Вот. Ну, остается только надеяться, что это заинтересует. Сейчас покажу еще один. Проблем. Вот здесь он хорошо виден. Ну, в принципе, они по всей длине видны. По всей ширине. Большие дороги видны. Вот они установлены. Смощены. И также видно где-то дальше здесь. Вот они ведут вплоть до нынешней, нынешней дороги. Здесь вот тоже видно дело. -то фрагменты этой мостовой и соответственно в эту сторону точно так же видно крайний камень по моему где-то вот на таком уровне ну зараз я доберусь туда отсюда тоже очень хорошо видно ну, вот из того что я вижу вон крайний камень а, хотя асфальту возможно тут накладано, хотела... в принципе асфальта. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, я шесть слоев вижу. Ну, не в том дело. Это все легко убирается. Если будет желание, опять-таки, сохранить для наших детей и внуков часть той истории, о которой мы очень мало, к сожалению, знаем. Вот, потому что в отличие от бумажной истории, это та история, которую не перепишешь. Она все равно поднимается на поверхность. Вот, вот такой вот наш город. Он интересен. Вы много не знаете о нашем городе, и надеюсь, что вы поддержите нас в нашем стремлении узнавать больше о нашем прекрасном городе. А когда давали дозвел на все все работы, можно давать запитание? Хотів заступнику Ігор задати запитання, коли давався дозвіл на всі ці роботи. Заступник сказав, що ми ще за них заплатимо. Ага. Матеріалів ніяких немає по цих мостових, ні? Інформації немає, треба вивчати. Ну Це 30, ми ouais, революції. — Хоча хочеться, щоб було старіше. Все одно. Не упустіть. Як не хочеться, але жаль. От якраз програма розвитку туризму. Перед очима. Робимо площадку, який Гернавіцький запропонував, і показуємо елементи того, що було. Історія. А що тепер з роботами буде? Культура зараз, відділ культури, буде реагувати яким чином на проведення тут робіт. Це вже є наявним, те, що тут є історична цінність, яка вона величенька чи не дуже величенька, але вона є. Будете робити якісь приписи до нашого інвестора. Нашій компетенції повідомити управління культури. Що стосується розкопок і будівництва, повна права і повноваження на якісь приписи має управління культури, їхній відділ по охороні культурної спадщини. це суми повідомляємо так. Сумське обласне. А это делали, я в Тернополе был прошлый год, ну, по приглашению там общественных организаций, я общался, у них городская программа по восстановлению этого покрытия. Они снимают асфальт, где нужно доделают, да, заказывают камни такой же формы. Там такая красота, меня как свозили, я обидел. Ну, я выложу там, у меня Шайтан Тревел есть еще канал, ну, эти путешествия там всякие, видите? Я туда выложу. То есть Тернополь как? Они чисто заботились, снимают асфальт, восстанавливают, ну, как это. Мало того, что э, русская, русская, ну, улица русская, какая красивая, ну, сама по себе, ну, тяжело, понимала, вот, которая идет мимо ста, самой старой вот этой православной церкви, вот, и идет туда, к Чернобыльскому озеру. Она уже сейчас чисто булыжная, вообще Красота, понимаешь? Мэры меняются, придет мэр, который, собственно говоря, скажет, что у нас есть деньги на историю и найдет. И это будет не ланча.